Мук. Маленький Мук. Проснись, сынок. Ну, надо, надо разжечь огонь. Испечь лепешки. Опять я? Почему твоя жена не испечет? Да ты чего противный этот мальчишка? Ты до сих пор еще спишь? Ну-ка, вставай сейчас же, пойди к речке и набери воды. Ты не волнуйся, милая, он наберет, наберет. За что вы меня бьете? А чтоб ты кувшин не разбил? Но я же еще не разбил. Когда разобьешь, поздно будет. Змея. Ну вот и разбил. Это он мне назло. Видеть его не могу, пусть он отсюда убирается. Прогони его. Милая, ты не волнуйся. Радость моя, он же не нарочно. Или ты его прогонишь, или я ухожу. К маме ухожу. Совсем. Успокойся. Как же ты будешь? Ты пропадешь в чужих краях. Ты ведь еще ребенок. Я уже почти мужчина. Почему ты ее всегда слушаешься? Она злая, она жадная, она никого не любит. Что поделать, сынок? Твоя мать умерла, а в доме нужна хозяйка. И сказать по правде, я ее люблю. Люблю больше жизни. В этом мое счастье и мое несчастье. Помнишь, что сказал поэт? И Самарканд, и Бухару за родинку одну отдать готов. Помню, но я бы не отдал. А родинки у нее противные. Постой! Погоди! Мук! Подожди! Подожди. Вот, возьми. Он принадлежал твоей покойной матери. Это талисман. Тебе на счастье. Жизни строгой, какой идти дорогой, куда по свету белому отправиться с утра, иди за солнцем следом, хоть этот путь неведом, иди, мой друг, всегда иди дорогою добра, иди за солнцем следом, хоть этот путь неведом, иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Забудь свои заботы, падения и взлеты. Не хнычь, когда судьба тебя ведет, не как сестра. Но если с другом худо, не уповай на чудо. Спеши к нему, всегда иди дорогою добра. Но если с другом худо, не уповай на чудо. Спеши к нему, всегда иди дорогою добра. Будет разных сомнений и соблазнов. Не забывай, что эта жизнь не детская игра. Ты прочь гони соблазны, усвой закон негласный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Ты прочь гони соблазны, усвой закон негласный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Почтенный, позвольте, я помогу вам, а вы за это меня накормите. Много я не съем. Видите, какой я маленький.
Машенький, вот такой ты маленький, славненький мальчик. Ой, как хорошо. Ну вот, вот и спасли. Ну что, небось испугался? Нет, я ничего не боюсь. Ишь ты какой! Да чего ж красивый конь? Слушай, это твой конь, мальчик? Нет, уважаемый. Я только его стерегу. Ага. Угу. Молодец. Молодец. Стереги, стереги. За таким конем надо смотреть в оба. Мало ли на свете злых людей. Мальчик, а этот конь не иноходец ли, а? Откуда мне знать, почтеннейший, если я даже не знаю, что такое мимоходец? Сейчас объясню. Ты, я вижу, мальчик умный. Поймешь. Но для этого мне надо проехать на нем три шага. Проверь. Ах, как я люблю лошадей. Детей своих так не люблю. Иноходец. Цены этому коню нет. Стой! Стой! Лови! Лови, украли лошадь! Помогите! Стой! Куда ты? Стой! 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 Держи его! Лови его! Лови его! Ах, паршивец! Паршивец! Не крал я эту полудохлую клячу! Кому она нужна? Не крал! Жизнью своей, клянусь, не крал! Плутов, обманщиков, прохвостов встречать немало мне пришлось. Их отличить довольно просто. Я вижу каждого насквозь. Ведь я мудрейший судья, мудрейший судья. Это я. Пусть плачет вор невинным плачем, клянется в том, что он не крал. Проверку мы ему назначим, и он попался, он пропал. Ведь я хитрейший судья, хитрейший судья, это я. Иду я по улице, а посреди дороги лошадь стоит. Хотел обойти ее спереди. Кусается проклятая. Попробовал сзади. Легается подлая тварь. Тогда я решил, перелезу через нее и только ногу перенес, а она как понесет. Я кричу, пру, а она не слушается. Спасибо вот этому человеку. Прибежал, остановил, а я уж думал, смерть моя пришла. Неправда! Он неправду говорит. Все было совсем не так. Со мною спорить бесполезно. Вершу я скорый правый суд. С моей хваткою железной весь суд за несколько минут. Ведь я великий судья, великий судья, это я. Этого мошенника законократство посадить в тюрьму, а за наглую ложь добавить 10 палок. Лошадь вернуть хозяину, взыскав с него 100 золотых, в пользу судьи и городских властей. А мальчишка же, как думает суд, был сообщником вора, следовательно, соучастником кражи. Я не был! Он не сообщник, достопочтенный судья. И не соучастник. Я за него ручаюсь. А кто ты такой, чтобы мы верили твоему ручательству? Я Гасан. Сын купца и путешественника, надира-морехода. А-а-а.
Надира морехода? Знаю, знаю его хорошо. К сотне добавь 5 золотых. И забирай мальчишку. Вот так я попал в этот город. Я так же несчастлив, как и ты. Почему? Ты такой сильный, такой ловкий, такой красивый. А что толку? Что толку? Сейчас я тебе все расскажу. Я влюблен в одну замечательную девушку. Вот уже 2 года, как я ее люблю. А она тебе нет? И она меня любит. Меня знаешь, кто не любит? Ее отец. А он не кто-нибудь, а король. Когда король не любит, это плохо. Ну вот ни за что не хочет отдать за меня свою дочку. А без нее нет мне в жизни радости. Никто мне не нужен, кроме моей Амины. Красивое имя, правда? Амина. Амина! И Самарканд, и Бухару за родинку одну отдать готов. Что? Да, так сказал поэт. Поэт знал, что говорить. Неужели ничего нельзя сделать? Меня может спасти только чудо. Надеясь на него, я и оказался в этом городе. Здесь живет один знаменитый волшебник. Его зовут Сулейман. Он открыл школу и учит волшебству всех, кто только пожелает. А он правда волшебник? Ну, конечно, волшебник. Может, он научит меня, как околдовать короля, чтобы он отдал за меня свою дочку. Но он такой старый. Все путает, все забывает. Научит. Обязательно научит. Должен научить. Ты что? Ну, прощай, Гасан. Спасибо тебе за все. Я никогда тебе не забуду. Как? Ты уходишь? Постой. Слушай, Мук. Давай я тебя отведу к Сулейману. Старику нужен слуга. Дом убирать, печь топить, ходить на базар. Тогда мы сможем с тобой никогда не расставаться. Я единственный на востоке. Купсу-королю, купсу-королю. Кто дает волшебства уроки? Чах-бах-чуровах. У волшебника Сулеймана все по-честному, без обмана. Все по-честному, без обмана. У волшебника Сулеймана. Дрожите от восхищения. Бэк-бэк-чулим-бэк, бэк-бэк-чулим-бэк. Как начну свои превращения. Шу-фу-ба-ба-лу, шу-фу-ба-ба-лу. У волшебника Сулеймана все по-честному, без обмана. Все по-честному, без обмана. Волшебника Сулеймана. Мне не дали такого сроду. Шик-вы-шаровы, шик-вы-шаровы. Я вино превращаю в воду. Рок-шок-порошок, рок-шок-порошок.
у волшебника Сулеймана. Все по-честному, без обмана. Все по-честному, без обмана. У волшебника Сулеймана. Ты говорил, превращу в вино, а это молоко. Я и говорил молоко. Ты что, глухой? Я же не виноват, что ты глухой. Ой. Это что такое? Ты зачем осла кормишь? Кто тебе велел? Кто? Портишь мне скотину. Совсем уже избаловал. Все купил, что надо. Поторговался? На базаре надо торговаться. Торговался. Ну так давай сдачу. А это что? Эх ты. Почтенный Сулейман, не оставишь ли ты мне хотя бы одну монетку? Тогда я бы смог купить тебе туфли. Зачем тебе туфли? Разве наступила зима? Не стыдно ходить босиком. Люди смеются надо мной. Слуга такого важного господина одет как нищий. Кто над тобой смеется? Ну-ка, покажи мне его. Я его заколдую, я его превращу в сову, я его превращу в сороку. А денег я тебе дать не могу. Рад бы, но не могу. Они у меня вот в этом сундуке, а ключ от сундука я потерял. Нет, я его не потерял, нет. Я тебе скажу правду. Его у меня украл злой волшебник Абдусалим. Злой волшебник Абдусалим? Mm-hmm. А ты, значит, добрый? Mm-hmm. Не встречал ты еще злых людей. Ну, ничего, мой маленький Мук, потерпи. Деньги – это не самое лучшее из всего того, что есть на свете. Ты сыт? Ты живешь mm-hmm. под крышей? Ну, а если честно, мне будешь служить, я скажу такое заклинание, и в один миг ты станешь большим и сильным, как я. На заклинание не соглашайся, понял? Помнишь, что у него получилось вместо вина? Превратить тебя еще в какое-нибудь чучело. Совсем старик забыл свою науку. Разве это не чудо, что звезды ночные ранним утром становятся чистой росой? Разве это не чудо, откосы речные, по которым несется мальчишка босой? Каждая буква в слове тебе, строчки тебе, каждая строчка в песне тебе. Разве это не чудо, снега на вершинах, а пониже в горах луговые цветы? Чудеса вы воспеты в сказаниях старинных, ну а в песне моей чудо главное ты. Каждая буква в слове тебе, каждое слово в строчке тебе, каждая строчка в песне тебе. Песня тебе.
ты здесь? Надо ехать домой. От старика все равно никакого проку не будет. Неужели и правда? У него все деньги под замком. А мы это проверим. Он ведь наврал, что ключ от сундука у него украл какой-то чужой волшебник. Вот он, ключик. Вечером откроем сундук и возьмем денег столько, сколько он тебе задолжал. Угу. Только обманул старый мошенник. Ну, Мук, делать нечего. Бери в счет жалования все, что он тебе задолжал, и бежим. Только скорее давай. А тут и брать нечего. Возьму эти туфли и посох. Посох в дороге пригодится. Больше мне ничего не надо. Я дал бы тебе на дорогу денег, но у меня в кармане пусто. Все отдал этому старому мошеннику. Поехали со мной, Мук. Нет, у тебя своих забот хватает. И тебя Амина ждет, не дождется. А вдруг ее отец передумал? Все равно, поехали вместе. Нет, Гасан, не надо. Ты один быстрее доедешь. И коню будет легче. Ну, прощай. Прощай, Мук. Что, снишься мне? Или это взаправду? Как ты сюда попал? Я пришел, чтобы открыть тебе тайну. Ты всегда был добр ко мне, и я тебя полюбил. Туфли, что на тебе, волшебные. Здорово. А посох тоже волшебный? И посох волшебный.
даже чудну. Такая простая палка. А ты дотронься ею до медной монеты, и она превратится в золотую. Я бы дотронулся, но у меня и медной монеты нет. Зато есть посох и туфли-скороходы. Хлопни три раза в ладоши, и они помчат тебя куда хочешь. А теперь прощай, мне пора. Заведено такое, если жарко спят и тело, и душа. На востоке, изнывающем от зноя, ходят люди. И что здесь происходит, уважаемый? Я что-то ничего не пойму. Эти люди – королевские скороходы. Они состязаются в беге. А вон тот их начальник. Наоборот, несется по жаре не на коне, а пеший с какой-нибудь депешей. Как будто угорелый несется по жаре только скороход. Я тоже хочу наняться в скороходы. Скажите обо мне, их начальник. Скороходы? С такими короткими ножками? Все-таки... Скажите, прошу вас. Ну, ладно. Где укрыться от жары необычайной, от горячих, от пылающих небес? Тот спасается в тени зеленым чаем, этот в речку леденящую залез. Только скороход, что служит при дворе, совсем наоборот несется по жаре. Не на коне, а пеший, с какой-нибудь депешей, как будто угорелый несется по жаре. Вон он, вот этот. Вот этот? Да. Это ты хочешь наняться в королевские скороходы? Да, хочу. Ну что ж, милости просим. Но ты знаешь, что на эту должность мы берем не всякого. Я понимаю, достопочтеннейший. Мне кажется, я подойду. Сейчас я устрою тебе испытание. Но имей в виду, у нас такое правило. Если ты окажешься обманщиком и хвостуном, тебя вымажут медом, обваляют в соломе. Я согласен, согласен. Посадят на осла задом наперед и выгонят вон из королевства. Ага. Ой, говорю же тебе, я согласен. Эй, Фархад! Я здесь. Это Фархад. Самый медленный из королевских скороходов. Побежишь с ним на перегонки. Если отстанешь от Фархад не больше, чем на полверсты, возьму тебя на службу. Если отстанешь больше, пеняй на себя. С ним на перегонки, а? О, поклонись. Так значит, это и есть наш новый скороход. Что-то не верится. Он скороход, мой повелитель, скороход. И очень хороший. Мы испытали его. Поклонись. Я
Я сам испытаю тебя. Обедать не пора ли? Мне не пора. Не буду ни есть, ни пить. Пока не отдашь меня за Гасана. Пусть я умру. Вот тогда ты посмотришь. Послушай, Скороход. Отнеси это письмо соседнему королю и возвращайся с ответом. Если доставишь его быстро, я тебя награжу. Может быть. Султанов, у царей, шахов, ханов, императоров и прочих, в женихи вполне хватило б сыновей, если б даже я имел полсотни дочек. Лучше папу дорогого не гневи, Амина, не выдумывай какой-то там любви. Амина, не капризничай, не спорь, не прикословь, Амина, и забудь свою преступную любовь, Амина. Так у нас у королей заведено, чтоб казна могла все время пополняться, чтоб сливались два владения в одно, мы должны всегда друг с другом породняться. Лучше папу дорогого не гневи, Амина, не выдумывай какой-то там любви, Амина, ни капризничай, ни спорь, не предословь, Амина, и забудь свою преступную любовь, Амина. Хан имеет ханство, царь имеет царство, султан султанат, эмир эмират. А у твоего Гасана, а у твоего Гасана нету даже сана. Фу! Он мой самый любимый, мой единственный, самый-самый. Замолчи. Если бы слышала твоя покойница мать, она при всех оттаскала бы тебя за косы. Нет. Я сам найду тебе жениха и ищу уже, если хочешь знать. Да кланяйся. Ты еще здесь. Почему не отнес мое письмо? Я отнес, мой павелиный властелитель. Это не твое письмо, это ответ. Так быстро не может быть. Может, может быть. Я же говорил, мой повелитель, этот малыш летает быстрее птицы. Миши. Властелину и повелителю. Ну, это понятно. Да? Вместилищу добродетель. Это тоже правильно. Мудрейшему и благороднейшему. Все это правильно, но где же отдельно? Вот. Наш сын, принц Гамаль, желает взять в жены твою красавицу дочь и приедет свататься, когда новая луна сменит старую. Может быть. Молодец, Скороход. За это я дарю тебе шелковый халат с королевского плеча. А впрочем, он будет тебе великоват. Лучше возьми парчевый халат королевского казначея.
Зачем ты так быстро бегаешь? Давай. Прошу. Поправь там. Да кланяйся же королю. Перестаньте смеяться. Отныне я буду сам посылать маленького Мука в дальние страны. Сбегаю, посмотрю. Вернется, расскажет, какие диковинные вещи он там видел, а мы будем слушать и удивляться. А ты, Амина, готовься к свадьбе, перестань плакать. Такой счастливый день. Угощайся. Ну, иди. Иди скорее. Не бойся. Ты одна из всех добра ко мне. Ведь это я отнес письмо королю, из-за которого ты плакала. Я видел. Если меня хлестнут плеткой, я обижусь не на плетку, а на того, кто хлестнул. Так ты не только красивая, ты еще и умная. Теперь я понимаю, за что тебя так любит Гасан. Гасан? Ты знаешь Гасана? Откуда? Он мой самый лучший друг. Но об этом никто не должен догадываться. Может, тебе смело чем-нибудь помочь? Помочь? А как? Пока что я и сам не знаю. Ну, попробуй что-нибудь придумать. А Гасану передай привет от маленького Мука. И скажи, что я здесь. Он будет рад. Написано, когда новая луна сменит старую. Скоро этот противный принц уже приедет. Я его убью. Я никому тебя не отдам. Ты его убьешь, а тебе отрубят голову. Ну, кому от этого легче? Ни тебе, ни мне. Какое каменное сердце у твоего отца. Неужели даже твои слезы не могли его растопить? Я иногда думаю, что у него вообще нет сердца. А он и сам об этом не знает. А кто бы мог его говорить? Кого бы король послушал? Стой! Кто идет? Он вернулся! Будите короля! Всех будите! Кто вернулся? Откуда? Королевский скороход. А ты знаешь, кто он? Нет. Маленький Мук. Маленький Мук. Да? Вернулся! Вернулся! Королевский скороход вернулся! Там с неба падает не дождь, а белый пух. Он такой холодный, что даже обжигает. Они говорят, это снег. Вот, пощупайте своими руками. Дети, этот снег бросают друг друга. Действительно чудо. Какой холодный. Вот. Какой холодный. Молодец, молодец, маленький Мук. Ты и на этот раз не солгал. Молодец. Молодец, маленький Мук. За это я дарю тебе королевский перстень с изумрудом. Ах, досада не снимается. Вот, посмотри. Не снимается. Жаль. Ну, ничего. Ничего. За это я назначаю тебя начальником над начальником скороходов. А? Нет, нет, не надо. Какой ты мне начальник? Я еще маленький. Ну, хорошо. Но пусть будет по-твоему. Проси, какую хочешь награду. Для себя ничего не прошу. Умоляю тебя.
добрейший из добрых. Согласись отдать имену за моего друга Гасана. Ты сразу сделаешь двух людей счастливыми. Нет, трех. Меня тоже. Так, так, так. Ну, хорошо. А где этот самый Гасан? Я здесь. Я рядом. Взять его, связать и дать 20 палок по пяткам. Не смейте. Отец, не вели им. А мальчишку отправить на псарню. Я люблю тебя, Амина. Гасан. А где твой красивый парчовый халат? Ну что же ты молчишь? А где твой золотой пояс? Да-да. Может, ты выгодно продал его? За что вы меня ненавидите? Ведь я ничего не сделал плохого. Зачем вы меня дразните? Хотите, я сделаю вас богатыми? Конечно. Благодарение Господу. Мы и так не бедные. Конечно. А будете еще богаче? Как? А каким это образом? Как? Да, каким это образом? Дайте мне сколько хотите медиков, а вечером я принесу вам столько же золотых монет. А где возьмешь? А за это вы мне обещаете, не будете меня дразнить, не будете обижать. Не обманет? До сих пор никогда не обманывал. Может быть, где-то и есть страна дураков, где меняют медики на золото. Да. Ну, от меня ты не получишь... ничего. Сейчас попробуем. Ой. Ой. Спасибо ослику. Посох и правда волшебный. Золото как лепешки печет. Настоящие. Пусть мне теперь не поверят эти жадюги. Говорю тебе, повелитель, что этот маленький мук – большой мошенник, вор и обманщик. Скорее всего, он забрался в твою сокровищницу. Небесами клянусь, это настоящее золото. А где он его взял? Может быть, в чужих краях? Может быть, там не знают цену золоту? Вот, возьмите почтеннейший. Нет, я не давал пятницу. Давай. Эй, Марек, не бойтесь. Вообще-то память отшибла. Теперь мы друзья? Ну, конечно, будем друзьями. Ну, конечно, молодец, маленький мальчик. Послушай, малыш, можно мы тебе еще медиков дадим? А друзья, я сделаю все. На, вот возьми еще мои 4 монеты и поменяй мне, какой хороший мальчик, а. Ой. Поменяй и мне. Нет, тебе я менять не буду. Ты мне не верил, называл обманщиком. А теперь обижайся на себя. И правильно. Ты молодец, Мук. Этот, вот этот, он тоже, и он. Я своими глазами видел. Какой кошмар. И это мой главный министр. Да-да, повелитель. Спросите у него самого. И пусть попробует отвертеться. Вам давал золотые червонцы маленький мук. Казначей донес мне, что золото украдено из королевской казны. Если это так, верните его. Иначе я вас накажу как изменников и соучастников кражи. О, я отдам! Я отдам, ваше величество! Я уже отдал, ваше величество. Не люблю я цветов,
не люблю я речей, не привык тратить слов. Короля казначей будет в казне порядок, будет и мне почет. Денежкам слов не надо, денежкам слов не надо, денежки любят счет. Пусть не любит Аллах нас, простых богачей, но зато при деньгах короля казначей будет в казне порядок, будет и мне почет. Денежкам слов не надо, денежкам слов не надо, денежки любят все. Казны не верну, не отдам я ключей. Может лазить в казну лишь один казначей. Будет в казне порядок, будет и мне почет. Денежкам слов не надо, денежкам слов не надо. Денежки любят счет! Будет и мне почет. Денежкам слов не надо, денежкам слов не надо. Денежки любят счет. Ах, казна, казна, казни, козни, нелегко, друзья, стоять возле. Что же касается вора и мошенника Мука... Я не вор. Твой казначей обманывает тебя. Он просто мне завидует. Если ты не украл, откуда у тебя столько денег? Где ты их взял? А этого я сказать не могу. Значит, украл? Нет. Да? Нет. Клянусь чем угодно. Нет. Ну, признайся по-хорошему, а? Я тебя прощу, может быть. Не могу, мой повелитель. Тогда 10 палок, живо! Признается. Вяжите его и по пяткам! Пустите только меня! Не по пяткам! Пустите! Только пустите! Не по пяткам! Они пустите ему еще пригодятся! Меня! Оставь я его. Не вор! Ну, признайся, вор, не вор, какое это имеет значение? Я не вор, не вор я, не вор я, не вор. Я не вор! Отец! Я не вор! Простите его, ведь он не виноват. Если он не виноват, ему не нужно прощения. А если виноват, он его недостоин. Ну? Признался. Ну, конечно, признался. Мой повелитель, он молчит, будто воды в рот набрал. Даже не стонет. О, я вижу, что ты хочешь меня переупрямить. Это тебе не удастся. В яму. Подземную тюрьму. И не выпускать до тех пор, пока не признается.
добрые люди спят под луною. Я же три ночи дома не спал, глаз не смыкаю, словно шакал. Быть охранником плохая штука, никому на свете не понять, до чего ж это большая мука, поразительно большая мука, а немыслимо большая мука маленького мука охранять. Призраки ночью стонут зловеще, будто бы знают, рядом тюремщик. Жертву к тому же жалко до слез, впору завыть меня, словно я пес. Быть охранником плохая штука, никому на свете не понять, до чего ж это большая мука, поразительно большая мука, ах, немыслимо большая мука маленького мука. Ах, эй, тебе надоело? Давай, поменяемся. Маленький Мук, ты жив? А? Как ты сюда попал? Потом расскажу. Держи. Скорее, Мук, скорее. Поймал? Крепко держись. Давай, давай. Ты почему босой? Они меня забрали все. И посох, и туфли. Ох, негодяй. На, держи, купишь себе еще. Ну, прощай, Мук, может быть, увидимся когда-нибудь. Спасибо тебе еще раз, Гасан, за все. Прости, что я не успел вам помочь. Будь осторожен. Ягодка, сочная ягодка, сладкая ягодка. Ой, как пить хочется. Ой, что это? Еще одни уши выросли. Ой, зачем они мне? Ой. Помогите, спасите! Так мне и надо, ослу. Не уберег я ни посох и ни туфель скороходов. Это ты? Я обижен на тебя. Ослиные мозги, глуп как осел, нехорошо. И это за то, что я тебе помог. А теперь не знаю, смогу ли я, захочу ли я. Прости меня, пожалуйста. Никогда-никогда в жизни я больше так не скажу. Наоборот, я буду говорить, что ослы, что ослики очень умные. Ну ладно. Знай же, что уши у тебя выросли от того, что ты съел волшебные лиловые фиги. А вот на том дереве растут розовые волшебные фиги. Попробуй их. Что будет?
Сам увидишь. Вот они. Эй, ты, старуха, сколько ты хочешь получить за эти зеленые неспелые фиги? А гнилых-то сколько? Тебе я не продам. Это лучшие в мире фиги. Но должен кушать король. И больше никто. Они так и называются, королевские фиги. Ха, а я и есть королевский повар. А эти королевские поваря. А не обманешь старуху, толстый человек? Меня здесь все знают. Знаем, знаем. Знаем, это действительно. Он всегда покупает для короля. Королю мои фиги понравятся. Берите их даром. Даром? Берите, берите. Кажется, фиги неплохие. Хорошие. Попробуй, Амина. Не хочу я твоих фиг. Врача! Лекаря сюда! Хирурга! Королевского лекаря! Быстро! Быстро! Боюсь, мой повелитель, что медицина в этом случае бессильна. Я врач, а не волшебник. А здесь, несомненно, мы имеем дело с колдовством. Да-да, мой повелитель. Кто тут заболел? Кто звал лекаря? А ты лекарь? Я целитель всех болезней, лечение которых обычным лекарям не подвластны. Вы заболели ослиной болезнью, очень редкой, почти неизлечимой. Вылечи. Если ты сможешь это сделать, я тебя залочу. Золото мне не нужно. Я не такой жадный, как ты. Ты сказал, что золото тебе не нужно. Чем же я могу с тобой расплатиться? У тебя есть дочь Амина. Отдай ее за Гасана. Это будет твоя благодарность. Ого. За этого Гасана? За этого наглеца? Не видать ему Амины, как своих ушей. О его ушах не беспокойся. Подумал бы лучше о своих. А... чего ты хочешь? Хочешь стать придворным лекарем? Нет? А королевским казначеем? А главным министром? Разрешай мне выйти замуж за Гасана. И больше мне ничего не нужно. Не могу. Но если тебе нравятся ослиные уши, оставайся с ними. Отдай ему Амину, пожалуйста. Будь по-твоему. Я отдам. Поклянись! Я клянусь небесами и всем, что находится под ними, что отдам свою дочь Амину за этого Гасана. Амина! Мама! Гасан! Ну! Вот это кто? Это маленький Мук! Я его сразу узнал! Хватайте его! Только попробуйте. У вас тоже вырастут ослиные уши. А если захочу, нет,
и ослиные Нет. хвосты. Нет. Помни, ты поклялся страшной клятвой. Что ж, придется сдержать, но сначала убери эти проклятые уши. А правда, я и забыл. На, лови! Это мой свадебный подарок. Я никому не открыл секрета, а вам открою. Этот посох волшебный. Дотроньтесь кончиком до медной монетки, и она превратится в золотую. У вас будет много золота, сколько захотите. Да не надо нам никакого золота, Мук. Мы и так счастливы. Правда, Амина? Очень счастливы. Слушай, ну оставайся с нами, а? Знаешь, как нам было бы замечательно втроем. Сейчас вам будет не до меня. У меня есть двое, которых я люблю. И хочу их повидать. Кто они? Кто эти двое? Это мой отец и ослик, волшебника Сулеймана. Прощай. Спроси у жизни строгой, какой идти дорогой, куда по свету белому отправиться с утра. Иди за солнцем следом, хоть этот путь неведом. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Иди за солнцем следом, хоть этот путь неведом. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Забудь свои заботы, падения и взлеты. Не хнычь, когда судьба себя ведет, не как сестра. Но если с другом худо, не уповай на чудо. Спеши к нему, всегда иди дорогою добра. Но если с другом худо, не уповай на чудо. Спеши к нему, всегда иди дорогою добра. Будет разных сомнений и соблазнов. Не забывай, что эта жизнь не детская игра. И прочь гони соблазны, усвой закон негласный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. И прочь гони соблазны, усвой закон негласный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Гони соблазны, усвой закон негласный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Ты прочь гони соблазны, усвой закон негласный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра.